vous avez des yeux tels de beaux diamants, clairs et mystérieux, tristes mais ravissants. Vous avez du charme, bien plus qu'il n'en faut. Vos sourires, vos larmes, vos lèvres et vos mots. Mais vous êtes têtu, mais vous êtes rusé, mais vous êtes perdu et vous hésitez. Aidez-moi à comprendre toutes vos envies. Aidez-moi à vous surprendre, à vous montrer une autre vie. Vous avez un cœur bon et généreux, mais vous refoulez vos désirs amoureux. Vous êtes si belle, mais si indécise. Mais vous êtes celle que mon cœur vise. Aidez-moi à comprendre toutes vos envies. Aidez-moi à vous surprendre, à vous montrer une autre vie. À vous montrer une autre vie. Проще понять. Нет, не дальше. Tell me why I feel so lonely, and tell me why your smile is the only thing I see when I close my eyes. Tell me why I feel so empty, and tell me why I keep on waiting for a love that has already gone. And I just want to go back in time, and I just want to feel your lips on mine, and I just want to feel your love once more. And even if I have to do again all the mistakes that caused us so much pain, just to feel your sweet love like before. Tell me why I was too blind to see all those efforts that you were doing for me. Tell me why I hurt you so many times. Tell me why I never realized how much you suffered when I criticized. All those things you used to do just for me. And I just want to go back in time, and I just want to have your lips and mine, and I just want to feel your love once more. And even if I have to do again all the mistakes that caused us so much pain, just to feel your sweet love as before. А сейчас я приглашаю к микрофону поэтессу из города Лос-Анджелес Наташу Шварцман. Здравствуйте. Я хочу с вами поделиться несколькими новыми стихами. Я захожу порой проведать соседку. Вся обстановка тут – мечта антиквара. Картины, мебели, собрания редких, античных
или, скажем попросту, старых. Тут фотографии стоят на камине. Соседский сын и брат с женой из Майами. И групповой портрет. На нем дядя Пиня. А сзади надпись «Дядя Пиня с друзьями». Сидят натянуто на длинном диване, как посоветовал фотограф умелый. И нам теперь, наверное, кажется странным фрагмент из прошлого. И нам теперь, конечно, кажется странным нерезкий прошлого фрагмент черно-белый. Людей на фото нет давно и в помине. А нет в помине, значит, не вспоминаем. Лишь называем их друзья дяди Пини. И ничего о них мы больше не знаем. Достану дома все вчерашние фото. На них проставлю имя, место и дату, чтобы когда-нибудь какой-нибудь кто-то узнал, что я существовала когда-то. Все мои друзья знают, что у меня есть аквариум, в общем-то не такой большой, но я его очень люблю, и, естественно, любимому аквариуму нужно было тоже посвятить стих. Смотрю на аквариум день изо дня, и это всегда развлекает меня. Аквариум – это немое кино. В нем плавают рыбки, как им суждено. Я волею судеб на суше живу, но я по течению жизни плыву. И кто-то стоит у меня за спиной, и день изо дня наблюдает за мной. И теперь я попробую прочитать по памяти, дай бог, конечно, по памяти, что со мной никогда не бывало. В мире дождь бушует неистово, ставлюсь мир прозрачным и жидким. Все равно я выбегу из дому, в 5 секунд промокну до нитки. Надо мной, кораблем без гавани, ветер бешено издевается, и мой путь вертикальным плаванием больше, чем ходьбой, называется. На скамейке я ногу на ногу посмотрю на потоки быстрые, и как в день сотворения самого в парке статуи будут чистые. Гордо подняты статуи головы, знать, вода дождевая нравится, но рассержены будут голуби, им работа теперь прибавится. Чай с малиною выпью дома я, феном теплым высушу волосы. Тишина царит незнакомая, твоего не хватает голоса. Голос твой живет не со мной теперь. Не найти, чем дождь друга лучшего. Он по крыше бьет, барабанит в дверь, чтоб не плакать мне от беззвучия. Но в ванне не стать океаном. Во-первых, вода в океане не может быть пресной. По ней не уплыть, но в далекие жаркие страны. А этого было, наверное, весьма интересно. Сегодня я кран в нашей ванне оставил открытым. И вскоре уже мои тапочки по полу плыли. Всемирный потоп, говорила мне мама сердито. Всю воду убрали и кран, к сожалению, закрыли. Пока меня мама за эту проделку ругала, я соли насыпал в карман моих шортов зеленых и в ванну досыплю потом, чтобы мама не знала. Пусть мал океан, но хотя бы он будет соленым. Я знаю, другим открывателям жить было лучше. Ведь в их открываниях родители им не мешали. Прославлен Колумб, знаменитый Мериго Веспуччи. И мама, наверное, все и всегда разрешали. Меня убеждают, что в ванне не стать океаном. Я соглашаюсь, как будто уже не надеюсь. Но вечером снова, пораньше, залезу я в ванну. В запасе моем есть еще кое-какие идеи. Спасибо. Теперь я приглашаю к микрофону дуэт из города Лос-Анджелес, дуэт «Легенда». Я не буду ее называть, потому что... Все ее знают. Заезжий музыкант целуется с трубою, пассажир до утра так просто ни о чем. Он любит не тебя, а помнись, Бог с тобою, прижмись ко мне плечом, прижмись ко мне плечом.
гостинице районной, где койка у окна, всего лишь по рублю, и на своей трубе, как чайник раскаленный, вздыхает тяжело. А я тебя люблю, ты слушаешь его задумчиво и кротко, как пение соловья, как дождь и как прибой его большой трубы. Простуженная глотка отчаянно хрипит, труба трубы трубой, трубач играет гимн, трубач потеет в гамме, трубач хрипит свое и кашляет хрипя. Но тот портрет судьбы, он весь в оконной раме, да любит не тебя, а я люблю тебя. Дождусь я лучших дней и новый плащ надену, чтоб пред тобой проплыть, как поздний лист кружа. Немного вали хочу, всему давая цену, не сладко ли я живу, тобой лишь дорожа. Тебя не соблазнить ни платьями, ни с медью, заезжий музыкант играет на трубе, что мир весь рядом с ней, с ее горячей медью, судьба судьбы судьбе, судьбою о судьбе, что мир весь рядом с ней, с ее горячей медью, судьба судьбы судьбе, судьбою о судьбе. Микрофону автора из города Лос-Анджелес, пародиста и прекрасного лирического барда Сергея Шарфмана. Возле казармы в свете фонаря кружатся попарно листья сентября. Ох, как давно у этих стен я сам стоял, стоял и ждал тебя, Лили Марлен, тебя, Лили Марлен. Если в окопах от страха не умру, если мне снайпер не сделает дыру, и если я сам не сдамся в плен, то будем вновь крутить любовь с тобой, Лили Марлен. С тобой, Лили Марлен. Лупят ураганы, Боже, помоги, я отдам Иванам шлем и сапоги, лишь бы разрешили мне взамен под фонарем стоять вдвоем. С тобой, Лили Марлен. С тобой, Лили Марлен. Если что, банальней смерти на войне и сентиментальней встречи при луне, если что, круглей твоих колен, колен твоих и хлебезих, моя Лили Марлен, моя Лили Марлен. Кончатся снаряды, кончится война, возле ограды в сумерках одна. Будешь ты стоять у этих стен, стоять, одна стоять, стоять и ждать меня, Лили Марлен, меня, Лили Марлен.
И вторая песня. Сейчас я приглашаю к микрофону Анатолия Гельмана, автора из Сан-Диего. Как они все умудрялись. Итак, начало, намек, пролог, и не случайен сердечный йог. Сюжет кроится не с кондачка, в альбом ложится изящно. Опять в овчарне родится жизнь, и диск гончарный кружит, кружит. Вода и глина замес творца, все повторимо, глоток венца. Невластна речь, увы, когда момент отмечен изломом рта. О, наваждение, не внять умом, а продолжение грядет само. Опять в овчарне родится жизнь, и диск гончарный кружит, кружит. Вода и глина замес творца, все повторимо, глоток венца. Как кобылица через астрал летит нам в лица любви стрела. А ну, дежурный, плесени сполна, в небесных урнах нет только дна. Опять в овчарне родится жизнь, и диск гончарный